Как-то сразу и не верится, что автором этих работ от 4 до 16 червона птаха представляет 51 работу: все на ткани, традиционный батик и роспись, дорога в маракеш, клоун в погоне за мечтой и карпатский натюрморт. Девушка с собакой, минореты и слон из лоскутков. Все это нарисовали дети. А за творчество им преподает Анна Поплавка. Ее стиль сразу узнаваем среди многих. Я очень люблю натуральную текстуру льна и в своих работах. Я везде ее отображаю. Все это оформляю в интересные узоры, растительные орнаменты, обязательно животные, какие-то декоративные образы. На выставку принесла и свои работы. Уже известные воины погоня. Девушки и кролики соседствуют с новыми образами. Котовый птиц. Последние сейчас на первом месте в мире фантазии поплавки, такие же сказочные, как и все остальное ее творчество. Все очень по-разному я их представляю. И это птица, которая несет добро, любовь прежде всего, и оберегает и защищает. Конечно же, учит. Свое отношение к жизни старается передать ученикам. Алена из самых маленьких уже умеет работать пастелью. На выставку попали две работы – петушок и скалярия я рисую, потому что мне это нравится. И как бы я занимаюсь у Анны Поплавкиной, потому что она самый добрый учитель. Требует от детей позитив, чтобы они дарили людям радость своими работами, только радость. И, возможно, они это уловили. Выставку «Червоной птахи» только экспозиции не ограничили. Решили, доброта не только в душе или на картине. Должна быть в делах. Разыграли детские работы, чтобы помочь больному ребенку. Деньги от лотереи передали на лечение Алисы Ануфриевой. Надеются, искренний вклад поможет.